В районном доме культуры прошел традиционный конкурс «Казаченьки-молоденьки» для учеников седьмых классов городских общеобразовательных школ. Приурочили его ко дню Святой Покровы и украинского казачества. Среди зрителей был и наш собственный корреспондент Тарас Шевченко. Конкурс козаченьки молоденьки проводится шестой год подряд. В нем принимают участие только ученики седьмых классов, которые соревнуются в различных дисциплинах, посвященных народной тематике. В этом году участие в соревнованиях прийняли команди Пологовской гимназии «Основа» і общеобразовательной школи номер 4 Відбуваються ці заходи на знання історії, на знання своїх традицій. Вони показують, як вони зрозуміють один одного. Я вважаю, що сьогодні в залі не було людей, які б не проникли з цим заход... ну, духом патріотизму. Сьогодні повна зала була, і вболівальники підтримували гаряче свої команди. Программа конкурса была разнообразной. После приветствия команд начался конкурс капитанов, в котором участники бегали, прыгали в мешках, поднимали гири и ели вареники, кто быстрее. Несмотря на то, что капитаном команды Пологовской школы номер 4 была девушка, именно она выиграла этот конкурс. Далее начались казацкие развлечения, включавшие в себя конкурсы на попадание шишками в коробку, пришивание огромной пуговицы, конкурс веселых наездников и оказание первой помощи раненому. Затем состоялось состязание эрудитов, во время которого участники отвечали на вопросы, касающиеся истории казачества и творчества Тараса Шевченко. Но наибольший интерес и поддержку зрителей получили песенные и танцевальные конкурсы, во время которых порой не было слышно самих конкурсантов. После подведения итогов победителям стали казачата Пологовской гимназии «Основа». Мы в себя верили, в наших ну, друзей, Петримка нас поддерживала. Мы надеялись, что мы выиграли. Все участники конкурса были посвящены в казачата, а также награждены дипломами и ценными подарками.